Привет, народ, с вами Скиф. Сегодня мы разберем изменения баланса и механик в игре с последним усилением отрядов. В этом видео мы обсуждали и гадали. А теперь, поиграв несколько дней и испробовав все возможные комбинации, я готов поделиться своими выводами и рассказать, какие отряды теперь не стоит сливать, а наоборот пора копить. Погнали разбираться. Начнем с таблицы баланса из моего прошлого видео про топ-войска. Так она выглядела на тот момент. А так она выглядит сейчас. Для удобства в своем телеграм-канале я выложу обе таблицы, и вы сможете неспешно сравнить их. Первый уровень остался без изменений, просто стартовые персонажи на замену. Напоминаю, что важность отрядов я считаю слева направо, то есть мечники на данном уровне наименее важны, а подрывники наиболее востребованные. Во втором уровне есть небольшие изменения. Драугры сместились чуть дальше по важности и обошли метателей топора. Я считаю их в начале сильной картой для защиты. Но все же после появления Джей-острова лучше их заменить минами. Также продвинулись на предпоследнее место дебоширы. Им значительно повысили характеристики, но я их испытал в реальных боях на аккаунтах силой 300, 500 и 700 тысяч силы. По факту в начале игры они неплохо себя проявляют, но у них слишком мало жизней, и в дальнейшем от пушек даже их мощнейшая защита не особо спасает. Те же разрушители чар, у которых в 4 раза больше жизней, гораздо лучше живут и больше урон наносят. Ну и первое место заняли пельтасы. Я пересмотрел их важность и считаю, что на некоторых бесконечных испытаниях их можно применять для нанесения массового урона. У них копья бьют как пули у Буча, сквозь толпу, и если правильно их выставить, то они способны нанести неплохой урон, но все же это заменяемая карта и не стоит на ней акцентировать большого внимания. Двигаемся дальше. Следующий уровень у нас пробиваются северные волки. Им ощутимо подняли здоровье и силу укуса, а в сумме с их высокой скоростью атаки они могут наносить хороший урон на всевозможных испытаниях, ну и фарм-отрядах. Но их криптонит – золотые стены, так что на высоких уровнях в атаку я их по-прежнему не советую брать. Также выше по рейтингу сместились охотник и штормовой всадник. После всех усилений они все еще не попадают в топ, но стали гораздо более играбельны. Охотники наносят хороший урон в ПВЕ, то есть на различных испытаниях. У них неплохой массовый урон, и они помогают бить соло-цели. А штормовой всадник может теперь применяться не только на фарме, но также при некоторых раскладках на остров 7 на 7. Он врывается в толпу лучников и уничтожает их за пару ударов. Правда, впоследствии все равно быстро умирает под атаками вражеских стрелковых башен, поэтому подходите к его применению с умом. Следующий уровень у нас неожиданно открывает священник. Этот предводитель монашек все чаще стал использоваться игроками не только на испытаниях и на боссе, но и на арене. Я не раз говорил, насколько он крут, и все так же считаю, что вам важно иметь хотя бы 2 отряда 9 уровня. Также интересны 2 отряда, возглавляющие этот список. Во-первых, поглощающие драконы, которых солидно прокачали. Их теперь спокойно можно брать как на арену, так и на бесконечные испытания. Они и раньше были неплохими воинами, но теперь они стали предтопом. Не перевел я их на уровень выше только из-за слабого урона, крутые парни. Ну и воины с булавой, усиливающий урон всему войску. По-прежнему не советую их брать в атаку на арену, но в защиту и в любой другой режим игры, где они доступны, рекомендую. Самые глобальные изменения нас встречают наверху рейтинга. Сразу можно обратить внимание, что я спустил убийцу пустоты на уровень ниже, так как теперь его можно легко получить из слияния, и он потерял свою уникальность. Это по-прежнему очень крутая и полезная карта, но без него можно играть. Чего не скажешь об остальных. Следующие 3 слота – важнейшие карты. Их приоритет я вижу именно так. Если вы не согласны, пишите об этом в комментариях. И замыкают этот уровень 2 воздушные карты. Маг воздуха и мечники ветра. 2 сильнейших отряда. Мага воздуха в некоторых случаях можно заменить любым другим магом. А мечники ветра все еще сложны в получении. Хотя я немного пересмотрел их приоритет на старших уровнях игры, но на мой взгляд до топа они не дотягивают. Ну и самая главная интрига – топ войска игры. Самые внимательные уже поняли, кто будет у нас на вершине, но вопрос их приоритета. Барабанная дробь. Та-дам! Итак, на верхнюю строчку я переместил ледяных титанов. Любая атакующая сборка и многие защиты. Бесконечные испытания. Везде нужны они. Это самый сильный танк в игре, поэтому он почетно открывает список топ войск. Разрушители чар на своем месте, по-прежнему считаю их важнейшей эпической картой в игре, которых надо огромное количество и на супер войска, и на арену, и на босса, и даже на некоторые бесконечные испытания. Инфернального мага немного пофиксили, но он по-прежнему остается топовым воином. Но сейчас я бы рекомендовал использовать его не ниже 5 уровня, а лучше 6 и более. Ну и топ-3. На 3-м месте у нас
Ледяные лучники. Лучший стрелковый отряд в игре. Несмотря на то, что это дробленый на 9 юнитов отряд, при достижении высоких уровней он может даже пережить один удар высокоуровневого кида. Плюс они могут его заморозить, сбивая наступательный потенциал врага. Используется практически во всех режимах игры, и все защиты без исключения строятся на них. Шикарная карта. Второе место. Тамплиер. Лучший отряд ближнего боя, которых нужно много для всевозможных режимов игры. Единственное, я бы не ставил его в защиту, но это уже дело вкуса каждого. Отряд имеет шикарный наступательный потенциал, сильнейший урон и отличную выживаемость. Его могут остановить только ледяные лучники и маги молнии, а в остальном они неудержимы. Ну и первое место в моем рейтинге сегодня, как вы уже могли догадаться, занимает Древний Дракон. Почему он? Древних драконов достаточно просто убить или контролировать. Подходит он не для каждого режима игры, для атаки и ситуативно для защиты. Также сильно подвластен погодным условиям. На самом деле все просто. Древние драконы – короли PvE контента. Множество бесконечных испытаний так или иначе завязаны на них, либо они там используются. Но даже не это главное. Один дракон особо не нанесет урона в одну цель. Но что если собрать 6 драконов? Или 12. Недавно я узнал, что есть парень, у которого в отряде 30 драконов 9 уровня. Я понимаю, что даже играя 2 года без доната, он бы так просто их не получил. По своему примеру скажу, что за 9 месяцев один плот с сильнейшими драконами можно собрать. Так это я играл еще до увеличения шанса выпадения золотых карт и прочих поблажек игрокам. Сейчас бы этот процесс занял не более 5 месяцев. И в комбинации с усиленными поглощающими драконами, которые могут на себя забрать значительную часть урона, такие отряды могут сносить острова подчистую, и никакие воздушные стрелы и лучники их не спасут. Да и просто представьте, как приятно смотреть, как пылает вражеский остров под огненными вихрями этих чудовищ. Обязательно смотрите новое видео на канале. А с вами был Скиф. Всем пока!